That's good. Всем доброго времени суток, мои многоуважаемые друзья. Рад вас приветствовать на своем канале, на котором прямо сейчас вы смотрите первую часть разбора чуть ли не финалиста в списке моих любимых игр Sonic Adventure DX. Сразу хочу сказать, что я питаю к этой игре невероятные теплые чувства и такие же теплые воспоминания, поэтому рассказывать о ней я буду со всей любовью и добротой. Начнем с вводной информации о том, кто такой Соник в принципе, ведь многие могут этого не знать. Синий Ёж Соник — это персонаж прежде всего видеоигр. Разработали его в компании Sega. Почему же он именно синий? Ну, можете спросить у Наото Асимы. Свое имя этот синий еж получил не просто так, ведь Sonic с английского переводится как звуковой или же со скоростью звука, что и описывает главную черту этого персонажа. В качестве жизней Sonic использует самые настоящие деньги, а именно золотые кольца. Также Сонику постоянно помогают его друзья, но о них в следующих частях. Хочу вас попросить не путаться, ведь геймплей, который вы сейчас наблюдаете, это совершенно другая игра, которую я взял исключительно под бэкграунд. Итак, когда мы познакомились с главным персонажем игры, наконец-то мы можем приступить к прохождению. Так, я не понял, у тебя же по сценарию еще рассказ об игровом мире. Куда ты, блядь, собрался? Мы тебе за что пачку сосисок заплатили? Давай, приступай. Ну ладно. Sonic Adventure является трехмерным платформером. Да, у этой игры довольно всратое разрешение экрана, ведь она вышла еще в то время, когда многие из вас даже не родились. Но не волнуйтесь, я не позволю временному барьеру испортить ваше впечатление. Вот теперь можно и посмотреть с кайфом. Игра делится на три составляющих: Action Stages, Adventure Fields и мини-игры. Действие игры происходит в мире, похожем на Землю, в открытом мире под названием Adventure Fields. Да что это еще за Adventure Fields, ебобаный ты козел, можете вы меня спросить. Но простыми словами, эти так называемые поля приключений — это просто лобби, в котором ты можешь выбрать тот или иной уровень. Соответственно, на этих полях нет врагов, и очень редко попадаются кольца для получения дополнительной жизни. В игре всего существует 3 таких поля. Какая-то база для многих игр делает всего по 3. Каждая из этих полей приключений связана с 2 другими. Первая локация называется Вокзал. Это город, населенный людьми. Собственно, тут и живут сами главные герои. Остальных людей это, видимо, вообще не заботит, ну ладно. В городе есть железнодорожная станция, казино, отель и парк развлечений. Станция непосредственно связана со второй локацией – мистическими руинами, где 3000 лет назад существовала империя Ехидн. Ехидной является, например, Наклз. В настоящее же время там находится разрушенный алтарь, где хранится Мастер Изумруд, который и охраняет ранее названный красный персонаж. А также здесь есть мастерская лисенка Тейлза. Это вот он. Мистические руины и вокзальная площадь соответственно связаны с третьей локацией, но я вам о ней ничего не расскажу, потому что это секрет. Перейдем ко второй составляющей данной игры — Action Stages. Они представляют собой просто прохождение уровня. Каждый персонаж должен дойти до конца локации, по пути сталкиваясь с различными врагами и собирая животных и кольца. Собрав определенное количество колец, а именно 100, персонаж увеличивает количество своих жизней. После прохождения персонаж переходит на одно из 3 полей приключений, где мы можем тупо устраивать пробежки, искать новый злоебучий уровень или же собирать пауэрапы для нашего персонажа. Ну что же, теперь, когда мы точно познакомились с игрой, у вас не должно возникать лишних вопросов. И это, блять, не просьба! Теперь мы, наконец, можем приступить к самому прохождению. Specially built receivers are automatically activated to warn of the impending hazard.
честно, захватывает дух прямо как 8 лет назад. По окончании вступительного ролика нас встречает приятная расслабляющая мелодия в меню игры. После этого мы сразу замечаем, что проходить игру мы будем не за одного, а за 7 персонажей по очереди. Да, это основная фишка этой игры, ведь мы можем пройти игру с разных точек зрения разных персонажей. Например, здесь есть даже робот, который является врагом Соника. Чтобы пройти всю игру, необходимо соответственно пройти все истории персонажей, ведь только тогда откроется последний 7-й, за которого и произойдет финальная битва. Перед тем, как мы начнем игру, мне хотелось бы отметить музыку в босс-файтах. Лично для меня эти треки имеют огромное значение, и я очень сильно от них кайфую, и надеюсь, что вам они тоже зайдут. Ну что же, запускаем саму игру, как вдруг... Тут же нас встречает первый босс. Только давайте договоримся, вы не будете слишком сильно удивляться моему мастерству. Hey, I'll play with you some other time. Where you going? You know nothing, fool! It's Chaos, the god of destruction! Знакомьтесь, это говорящее яйцо. Ой, то есть доктор-работник, конечно же. Главный антагонист нашего главного героя. Не волнуйтесь, мы к нему еще вернемся. Сразу же перемещаемся на райский пляж, где происходит следующее. Huh? What? Tails? Watch out! You're gonna crash! Ah! Tails! Now, what am I gonna do with you? Идем спасать нашего непутевого друга, попутно проходя обучающий уровень. Далее из диалога с Тейлзом мы узнаем, что этот тупой идиотище нашел на дороге изумруд хаоса и решил его попихать в разные места. Тут под руку попался самолет, и он потерпел крушение из-за нестабильной энергии в нем. Тейлз говорит, что у него есть кое-что, чтобы нам показать, и мы, не в силах сопротивляться, отправляемся к нему в мастерскую, где происходит вторая встреча с Эгманом. Да, перевод в этой игре довольно корявый, на уровне GTA San Andreas, но я считаю, что это только придает ей определенного шарма. Далее не составляет труда разобраться с работником путем беспричинной жестокости под не менее жесткий трек. All systems, full power! All systems, full power! Еще раз убеждаемся в тупости решения нашего друга и успешно проебываем изумруд хаоса. Из следующего диалога с яйцеголовым мы узнаем имя существа, которое ранее повстречали на площади, а также то, что это водяное пятно щелкает изумруды как семечки, становясь сильнее с каждой поглощенной единицей. В мгновение ока существо пожирает изумруд и превращается в Квагмайра из того самого мема, а Эгман рассказывает нам свои влажные мечты по превращению вокзальной площади в Роботник Ленд. Затем кидает флешку и странным образом исчезает. Подбираем ключ у мастерской Тейлза и открываем воздушный уровень, за прохождение которого нам дают еще один изумруд.
Далее, каким-то неведомым образом, мы должны догадаться найти пауэр-ап для нашего персонажа. Но благо на такой случай в игре имеется светлячок, который весьма нелинейно говорит нам, что делать. Подбираем ботинки, благодаря которым теперь мы можем буквально бегать через линии из колец. Используя данную механику, мы идем через двери, которые ранее были закрыты, и попадаем в зону казино, где начинается довольно долгий и гумозный уровень, в котором нам придется принять на себя роль пинбольного шарика и выиграть таким образом $300. дабы купить Fisting. и получить изумруд. Ну что, как вам такая нелинейность? Уверен, что впечатляет, а игра на минуточку 98 года. Вот когда люди действительно нестандартно мыслили. Из кат-сцены замечаем, что появился новый ключ. Выходим из казино, где доктор Эггман накуривает нас и снова забирает изумруд хаоса. К счастью, только один из тех, что мы нашли. Посидев и подумав над тленностью своего бытия на холодном бетоне, мы решаем двигаться дальше. Вспоминаем про ключ и открываем снежный уровень, который содержит в себе довольно разнообразные механики, как, например, передвижение по сосулькам. Расшатываем гигантский ледяной сталактит и проходим дальше, где нас ждет весьма драйвовый побег от лавины на сноуборде. Соответственно, добавляем еще один изумруд в нашу копилку. Перемещаемся на знакомую нам поляну, где встречаемся с Наклзом. Он довольно враждебно к нам настроен, и происходит примерно следующее. «Эй, Наклз, смотрю, ты все такой же красный, как и был». «Пошел нахуй!» «Ха, схуяли ты меня посылаешь, красный черт? Или ты хочешь, чтобы твоя задница стала еще более красной?» «Да я знаю, что это ты спиздил осколки главного изумруда». «Ну ты смешной, Наклхэд. Нахера мне сдались эти осколки? Не уперся, мне вообще догоняешь? А? Да ты просто пиздишь мне тут на ровном месте». Ну что ж, придется надрать твою красную задничку. Давай, посмотрим, что ты умеешь. Синий цвет пиздоболов. Я докажу тебе, что у меня нет твоих осколков. Ну все, погнали! Ну давай! По окончании этой техасской мазни говном, из нашего дырявого кармана выпадают все кровью и потом собранные изумруды хаоса. И Эггман, видимо, все время поджидавший вот за этим вот утесом, появляется в идеальный момент, чтобы снова накормить своего зверька. Хаос снова трансформируется, и так как никто не смеет наступать Сонику на мозоль, нас ждет довольно долгая и напряженная битва с Хаосом 4. Hey, I'll play with you some other time. После победы прилетает намыленный летающий валенок Эггмана и забирает его самого на борт. Далее нас ждет целый спейс-шутер, в котором нам придется преследовать корабль доктора-работника. Однако в нашем плане мы не смогли предусмотреть все мелочи, и летающее яйцо воска подбивает наш корабль. Не отчаиваемся, идем в отель и, так как я гуру этой игры, находим новый пауэрап, благодаря которому накопление энергии для удара будет занимать намного меньше времени. Продвигаемся к зоне казино и встречаем нового персонажа, ежиху Эми. У них с Соником вообще довольно сложные отношения. Она сохнет по нему, а он в свою очередь ее всячески динамит и вообще морозится от нее. Ведь нет ничего лучше чисто мужской дружбы. Эми просит присмотреть за ее птичкой, как вдруг на нас нападает робот Эггмана. И мы в спешке забегаем в парк развлечений, где по счастливому стечению обстоятельств вход парочкам бесплатный. Непонятно, правда, как туда попал робот, ну да ладно. Начинается весьма красочный уровень в парке развлечений, где нам предстоит поучаствовать в космическом картинге, прокатиться на американских горках, поиграть с собой в боулинг и даже побить желе.
Проходим уровень, забираем ключ-карту, подаренную нам самим богом. И по ее размерам делаем вывод, что Соник на самом деле гном. Проходим уровень на ночной трассе и снова идем искать Эми. Возвращаемся в зону казино и видим, как ее вероломно домогается робот Эгмана. Учтем то, что Эми всего 12 лет и можно спокойно заводить уголовное дело на этого усатого ублюдка. Как же все-таки хорошо совершать добрые дела. Ну что ж, вернемся к прохождению. Далее мы пытаемся перехватить робота, но их забирает к себе на борт корабль работника? Черт, я так и знал, что нельзя было доверять этой полицейской мафии. Как обычно, все придется делать самому. Бежим за кораблем Эгмана, попутно проходя лавовый уровень. Не без помощи нашего хвостатого друга и его усовершенствованного корабля, летим за яйцевозкой и, отрубив все возможные средства защиты корабля, выполняем мягкую посадку. Но Эгман тоже не пальцем деланный, так что его корабль вмиг перестраивается, заставляя нас пройти еще один уровень. Легко справляемся с этим и поднимаемся на мостик, где встречаем самого доктора-работника и его робота Гамму. Приходится немного погнуть железяку, затем перестроить корабль в обратное положение и увидеть, что наш песик довольно сильно подрос. Мало того, это почти его финальная стадия. If only you could freeze chaos. Try and think of a way. No way! I can't believe this! Aha! No way! I can't believe this! Hey, I'll play with you some other time. Замечаем, что Яйкин решил дать по съебам, и мы, разумеется, бежим за ним. Довольно смешно, упав с высоты 10 километров. Отписывайся от канала, если делал так. Мы замечаем светлячка, который зовет нас в какой-то храм посреди джунглей. Начинаем пробираться внутрь храма, проходя следующий уровень. Из интересного, здесь есть вот такая каменная змея, спокойно плавающая в воде, и плиты, которые позволяют ходить по стенам. Дойдя до самого центра храма, мы видим странную каменную фреску, изображающую некое существо. Сопоставив некоторые слова из монолога Эгмана с написанным на этой плите, становится понятно, что за существо изображено на ней, и что это явно не вызывает восторга у нашего главного героя. За этим следует некий флешбэк. What's this place? Where am I? This is really weird. Why did this have to happen? It's terrible. I must stop this now. What was that all about? Пока что ничего не понятно, просто запоминаем, это часть сюжета. Видим Эгмана и бежим за ним, попутно охуевая от того, что он тут понастроил. Решаем судоку и переходим на последний уровень в этом прохождении. Хочу сказать, что эти последние уровни дают мне просраться не меньше, чем 8 лет назад. Блять, бог.
Ну за что, блядь? What the fuck? Встречаемся с работником и понимаем, что настало время для финальной битвы с боссом. Скажу честно, в детстве было очень нервозно проходить этого босса, ведь тут спокойно можно упасть. Но, конечно, только не сейчас. Что, блять? Да вы, блять, рофлите. Впрочем, неважно. Представляю вам Egg Viper. Get a load of this! Get a load of this! See if you can make it through here, Sonic. It's no use. Give up. See if you can make it through here, Sonic. It's no use. No way! I can't believe. All systems, full power. It's no use. Give up. He's not gonna get away with this. It's no use. Give up. No way. I can't believe. Кстати, у этого босса в конце еще есть вот такая подъебочка, на которой я раньше умирал пару, если не пару десятков раз, что было весьма удручающим событием в моей жизни. Hey, I'll play with you some other time. Ну что ж, вот и подошла к концу сюжетная история Соника. Надеюсь, вам понравилась первая часть серии рассказа об этой замечательной игре. В следующих частях мы ближе познакомимся с другими игровыми персонажами, узнаем их историю, которая происходила параллельно той, что мы сегодня рассматривали, а также дополним недостающие кусочки пазлов главной истории этой игры. Спасибо, что смотрели, и всем пока!